Չորեքշաբթի աշխատանքային այցով Սյունիքի մարզկենտրոնում էր Հայաստանում Ղազախստանի արտակարգ և լիազոր դեսպան Այինդոս Բոզժիգիտովի գլխավորած պատվիրակությունը։ Սյունիքի մարզպետարանում կազմակերպվեց կոնֆերանս «Աշխարհ առանց միջուկային զենքի. Ղազախստանի և Հայաստանի միջազգային ջանքերը» խորագրով։ Կոնֆերանսի բացումը հայտարարեց գլոբալիզացիայի և տարածաշրջանային համագործակցության վերլուծական կենտրոնի նախագահ Ստեփան Գրիգորյանը։ Ղազախստանի նախաձեռնությունների, որոնք շատ կարևոր են, անչափ կարևոր են իմ կարծիքով և աշխարհի համար, և Հայաստանի համար, և ամենակարևորը ստրատեգիկ բնույթ են կարող։ Ու ինչի ընտրվեց հենց այս Սյունիքի մարզը, հենց Կապան քաղաքը, քանի որ գաղտնիք չի, որ Սյունիքի մարզը դա ստրատեգիկ կենտրոն է, բոլորս հասկանում ենք։ Դերը այս մարզի կարևորությունը Հայաստանի համար, բայց ոչ միայն Հայաստանի համար, նաև տարածաշրջանի համար։ Հենց դա է պատճառը, որ մենք ստեղ ենք, ձեզ հետ ուզում ենք կիսվել մեր կարծիքներով, մոտեցումներով։ Ղազախստանի դեսպանը Հայաստանում շատ հետաքրքիր անձնավորություն է, մեծ բարեկամ մեր ժողովրդի ու շատ ու շատ գործեր է արել, բոլորս հասկանում ենք, Ղազախստանը մեծ երկիր է, ունի այլ մոտեցումներ, այլ հետաքրքրություններ, բայց հենց Ղազախստանի դեսպանի շնորհիվ է, որ Հայաստանը և ակտիվ համագործակցում է Ղազախստանի հետ, և Ղազախստանը շատ ու շատ միջազգային կառույցներում աջակցում է մեզ։ Դա շատ մեծ տեղ է տալիս դրանից։ Հյուրերին ու ներկաներին ողջունեց և Սյունիքի մարզպետի խոսքը փոխանցեց փոխմարզպետ Արադոլունցը։ Կոնֆերանս անցկացում Հայաստանի և Ղազախստանի դիվանագիտական հարաբերությունների հաստատման 20-ամյակի շրջանակներում, և գիտեք, որ կոնֆերանսի թեման է «Աշխարհ առանց միջուկային զենքի»։ Քիչ առաջ մենք հանդիպում ունեցանք արտաժամ դեսպանի հետ, դու գիտեք, որ Սյունիքի մարզպետը մարզի սոցիալ-տնտեսական զարգացման խնդրում շատ կարևորագույն տեղ է հատկացնում միջազգային կապերի հզորացմանը, միջազգային բոլոր կապերի հետ լուրջ համագործակցությանը, և մենք արտաժամ դեսպանի հետ ձեռք բերեցինք համաձայնություն, որ չսահմանափակվել նման ուրեմն կոնֆերանսների անցկացմամբ, այլ ընդհակառակ առաջիկայում ավելի խորացնել մեր համագործակցության շրջանակները, ընդհուպ աշխատելով հորիզոնական կապեր ստեղծել մեր երկու երկրների տարածաշրջանների, մասնավորապես Սյունիքի մարզի և Ղազախստանի Հանրապետության որևէ մարզի կամ քաղաքային համայնքների միջև։ Իհարկե, դրանք կլինեն առաջին քայլերը, որից հետո կարելի է սպասել արդեն դրական լուրջ հարցումներ։ Господин посол, позвольте поблагодарить вас за огромную и внимательное отношение с Мирским Казахстаном. Большое вам спасибо. Это мероприятие уже второе. Насколько я проинформирован, такое мероприятие и уже и провелось в прошлом году. Я считаю, что сотрудничество между Сюнистским Марзом и посольством Республики Казахстан состоялось. И мы готовы это сотрудничество и укрепить, и развивать. Большое вам спасибо. Այսօր ամբողջ աշխարհի և յուրաքանչյուր պետության համար կարևոր խնդիր է գտնել ահեղ գլոբալ և ներքին մարտահրավերների պատասխանները, իր ելույթում ասաց Այինդոս Բոզժիգիտովը։ Բարազես խարգալի ինտերներ, уважаемые дамы и господа, в первую очередь разрешите мне от имени посольства Республики Казахстан, аккредитованной в Армении, поблагодарить руководство Сюнихской области, или губернии, как Марс, правильнее будет, наверное, за столь гостеприимный прием и за то, что создали такие условия для проведения сегодняшней конференции. В первую очередь хотел бы поблагодарить руководство аналитического центра глобализации регионального сотрудничества господина Степана Григоряна за активное участие в организации сегодняшних мероприятий. И поблагодарить всех здесь присутствующих за то, что нашли время и проявляете интерес к двусторонним отношениям между нашими государствами.
Говоря о наших двусторонних отношениях, я хотел бы сказать, что отношения развиваются, естественно, в духе партнерства и взаимного сотрудничества, взаимовыгодного сотрудничества. По многим концептуальным вопросам наши страны, по вопросам международной политики, региональной политики, имеют единый подход и единое стремление к разрешению конфликтных вопросов. Поэтому я могу сказать, что на сегодняшний день политический диалог между нашими государствами налажен на самом высоком уровне. Об этом говорит визиты наших президентов Сержа Саркисяна и Нурсултана Назарбаева, ведь наши страны. Также очень много приезжают делегации как из Казахстана, так и из Армении на многие мероприятия, которые проводятся здесь и в Астане. Говоря о нашем взаимодействии между Арменией и Казахстаном, я хотел бы сказать, что особенно мы большое значение придаем взаимодействию таких глобальных международных организациях, как ООН, ОБСЕ, ОДКБ, где мы вырабатываем единые решения и поддерживаем друг друга в тех инициативах, которые выражает государство. Так поэтому я хочу сказать, что мы благодарны Армении за поддержку Казахстана в роли председателя ОБСЕ. Хотя Казахстан выступал от СНГ как коллективный кандидат, но тем не менее Армения поддержала нас, и страны СНГ поддержали, и Казахстан провел успешно в 2010 году председательство ОБСЕ. И на полях ОБСЕ как раз была принята декларация трех сопредседателей и двух стран, Армении и Азербайджана, по Нагорно-Карабахскому конфликту, где мы смогли еще раз подтвердить, что конфликт должен разрешаться только мирным путем. Это было задекларировано и подписано всеми пяти президентами. Я считаю, что это наш успех, совместный успех с Арменией. Также Армения выступила активно, как бы вместе мы с Арменией подали заявку на то, чтобы в ООН объявить 29 сентября днем противодействия ядерному оружию. Вы знаете, почему Казахстан именно выступил с этой инициативой, потому что именно в этот день, в 1992 году, был закрыт ядерный полигон, Симбирский ядерный полигон. Казахстан на себе ощутил все катастрофическое влияние этих испытаний, и поэтому имел моральное право выступить в ООН, что нужно останавливать ядерные испытания. И также Казахстан в начале становления суверенного государства, после развала Советского Союза, вы знаете, Казахстан был четвертый по объему в мире арсенал ядерного оружия. Мы тоже от ядерного оружия отказались, и поэтому, имея моральное право на такие инициативы, выступили с этой инициативой, поэтому Армения нас поддержала, и на сегодняшний день уже третий год подряд во всем мире отмечают 29 сентября как день противодействия ядерным испытаниям. Ներկաները ստացան իրենց հետաքրքրող հարցերի պատասխանները, որից հետո քաղաքական վերլուծաբան Հայաստան-Ղազախստան ընկերության խորհրդարանական խմբի նախկին ղեկավար Արամ Սաֆարյանը ներկայացրեց հայ-ղազախական ներկայիս հարաբերությունները։ 2009 году впервые за всю историю парламентской ассамблеи ОБСЕ представитель Казахстана, представитель Сената Казахстана, многоуважаемый Касым-Жомарт Токаев был избран вице-президентом парламентской ассамблеи ОБСЕ. Это был первый случай, когда постсоветская страна выдвинула на этот высокий уровень своего представителя. Мы поддержали и все последующие годы пользовались плодами
этой нашей активности в виде сотрудничества, максимального благожелательства казахстанской делегации, всей большой делегации на площадке парламентской ассамблеи ОБСЕ. Наше сотрудничество продолжалось и после того, как Касым-Жомарт Токаев был назначен заместителем генерального секретаря ООН и перешел работать в Женеву. Уже второй председатель парламентской делегации, сенатор Адель Ахметов, был нами коллективно, парламентскими делегациями стран ОДКБ, всего за два дня выдвинут на повторный, на пост вице-президента парламентской ассамблеи ОБСЕ и не прошел, не добрав всего 4 голоса. Если бы мы это решение приняли хотя бы за 3 месяца, то этот кандидат, конечно же, прошел бы, как проходят все остальные кандидаты, за которых работают государства, месяцы и месяцы. Этот опыт нам позволил создать условия, когда мы, страны ОДКБ, объединенно, вместе, солидарно, выступая на большой площадке Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе, завоевали доверие и уважение и других стран, парламентариев других стран, Западной Европы, Соединенных Штатов Америки, Канады. И это сотрудничество позволило всем нам, странам группы ОДКБ, выдвигать, защищать и продвигать резолюции, максимально полезные для наших стран. Օրվա թեմային առնչվող ելույթով կոնֆերանսի մասնակիցներին ներկայացավ Հայաստանում Ղազախստանի դեսպանորդ Կանատ Խասենովը. Политика президента Республики Казахстан Нурсултана Абишевича Назарбаева направлена на избавление человечества от ядерного оружия и укрепление режима нераспространения оружия массового уничтожения заслужила признание международного сообщества и закрепила глобальное лидерство Казахстана в сфере разоружения, нераспространения и ядерной безопасности. Первым шагом, заложившим основу будущей политики нераспространения Казахстана, стало закрытие Семипалатинского ядерного полигона еще в период существования Советского Союза. Это 29 августа 1991 года. Это был первый шаг и первый в мировой истории случай закрытия ядерного полигона по воле народа. 18 лет спустя Генеральная Ассамблея ООН утвердила эту дату как Международный день действий против ядерных испытаний. Кроме того, еще одним шагом в направлении по разоружению стало подписание и ратификация договора о нераспространении ядерного оружия. Это было сделано Казахстаном в декабре 1993 года. Присоединение Казахстана к договору явилось важным этапом в реализации внешнеполитического курса страны. Став членом этого договора, Казахстан строго придерживается обязательств, в соответствии с которыми он имеет неядерный статус. Степан Григорян, Елуйтов, Ельгезра, Паквец, конференция.